Привет, привет. Привет всем. Тан-та-дан-тан-та-дан-тан. Абсолютнейший привет тем пятерым первым, уже четверым. Да. Динамика такая отрицательная. Счастливчикам, которые присоединились, мы вот-вот начнем презентацию проекта «Супер Удмуртия». Да, и ждем ровно 20:00 для того, чтобы потянулись люди к нам и в Ютубе. Мы прямо сейчас вещаем из штаб-квартиры проекта «Супер Удмуртия». Наши продюсеры до этого момента не знали, что у нас есть штаб-квартира. Она у нас есть, и мы за нее платим ежемесячно. Вы пока. Я проверю качество интернета ВКонтакте. Говори что-нибудь здесь. Так, уважаемые гости, друзья, люди добрые, нам в первую очередь важно знать, что вы нас хорошо слышите, вы нас хорошо видите, поэтому, если вы нас смотрите, например, через ссылку в ВКонтакте, напишите в комментариях, поставьте плюс-минус, видите ли вы нас. И если вы в Ютубе, и у вас там есть тоже аккаунт, вы можете комментить, пишите комментарии, плюсы и минусы, как видно, как слышно. Ну что, ровно 20:00 на часах, а это значит, начинается презентация проекта «Супер Удмуртия». О, все, мы здесь с вами. Ну что, напишите плюсики, да, ну слышно, уже написали? Да. А ты уже спросил, чтобы писали о том, откуда они? Ребята, друзья, пишите, откуда вы нас смотрите. Раз мы проект «Супер Удмуртия», интересно, из какой точки в Удмуртии вы нас смотрите прямо сейчас. Да, напишите, очень интересно. Ну и мы, пожалуй, тогда начнем. Будем отвлекаться иногда на ваши комментарии. «Супер Удмуртия» — это первый туристический сериал о людях. Правда, именно о людях, да, о тех людях, которые создают интересные места, которые вкладывают туда душу и которые очень-очень-очень хотят поделиться вот этим своим сокровенным вместе с нами. Если бы мы приехали просто в красивое место и поснимали бы его, это было бы хорошо, но это было бы только место. А мы, как раз Вера говорит о тех людях, которые эти места делают. Не только своим присутствием, но и своими усилиями, которые они вкладывают в свои города, в свои села, в свое дело. Да, и вы обязательно с этими людьми уже сегодня познакомитесь. Ну а давайте мы сейчас представимся тоже. Меня зовут Лена, я ведущая проекта. Нам только что перевели $1,5 миллиона на реализацию проекта. Спасибо большое. Елена, это шутка на самом деле. Меня зовут Денис Назаров, и я тоже ведущий проекта. Ага, пишется, что уже не терпится увидеть. Все совсем скоро, через 15 минут начнутся серии. Первая серия, первая пилотная серия через 15 минут уже. Сразу следом вторая серия пилотная. Мы неугомонные, мы сняли 2 пилотных серии и покажем их одна за другой уже через 15 минут. Но все это началось, и в это сложно поверить, и вообще это повод гордиться. Все это началось меньше, чем 3 месяца назад. Мы встретились впервые с нашими продюсерами. Саша, Лёва, привет. Да, привет. Саша Мерзляков и Лев Рогожников, если вы знаете, наши продюсеры. Это ребята в мехах и с дорогими телефонами. Они отвечают за гонорары и за все остальное. Мы встретились меньше, чем 3 месяца назад. В феврале, да? В феврале. Да. Они поделились идеей. Из 2 загоревшихся идей человек появилось 4 загоревшихся человека. И уже сегодня, через 15 минут, 2 пилотные серии. Да, мы вообще хотим сказать, что сериал запустился с 3 точек, да, как это называется? С 3 касаний. С 3 касаний. Мы встретились всего 3 раза, и посмотрите, пожалуйста, проект готов. Давайте немного расскажем о нашей команде, о наших продюсерах. Лев Рогожников, креативный продюсер «Супер Удмуртия», также создатель агентства «Контент на коленке». За что отвечает Лев Рогожников? За креатив, за картинку. Это именно он подсказал формат, и это именно он будет с ним что-то делать, видоизменять, и для того, чтобы картинка была вкуснее, чтобы вы смотрели это видео и сказали: «Я туда хочу». То есть то, как выглядит проект на экране, за это отвечает Лев. Он еще, кстати, профессиональный фотограф и видеограф, поэтому это очень круто, потому что бэкстейджи, фотографии со съемок, которые мы тоже в наших социальных сетях будем постоянно выкладывать для вас, тут можно быть уверенным, что вообще картинка будет супер, поэтому Льву в этом смысле тоже большое спасибо. Да, ну и Александр Мерзляков, который пишет нам привет. Саша — это человек, мне кажется, который
больше всего хотел, чтобы сериал запустился. Александр координировал все процессы, он согласовывал тачки, он делал все для того, чтобы нужные люди встречали нас в нужных местах. И именно Александр будет отвечать за продвижение, за спонсорские и партнерские пакеты. Именно Александр, видимо, позаботился о том, чтобы в Карамас-Пильге, в Киясовском районе, нам наливали и угощали не чай, хотя чай мы тоже пили, а еще и кумышечки. Ну, кстати, это отдельная история. Мы в ответно передаем привет тем, кто нас смотрит. Андрей Осипов, Самара, Юкаменская. Что вы там? Глазов, Малая Пурга, здорово, что вы с нами. Чуть-чуть осталось 11 минут до старта трансляции. Нашей Максим Сысоев, привет и тебе. А что это значит? Кажется, нам деньги отправляют. Нам не Спасибо нужны продюсеры, большое. нет, они нам все еще нужны. Вот, а еще в нашей команде есть пресс-служба. Целая огромная пресс-служба из одного человека. Да, это Анжела Поздеева. Анжела, привет и тебе. Тебе, на удмуртском заговорила. Анжела отвечает за то, чтобы о проекте «Супер Удмуртия» знали как можно больше людей. Вот такая на ней ответственная и важная миссия. Она будет рассказывать о нас абсолютно везде, во всех медиапространствах, и благодаря ей вы будете в курсе того, где проект «Супер Удмуртия» в данный момент. А в данный момент нас еще и дебёсы смотрят. Ребята, привет, мы и до вас тоже доберемся. Пишите, в этом смысле мы супер открыты. Рассказывайте об интересных местах, о местах, в которых мы не были, и даже о тех, в которых мы уже были, чтобы Супер Удмуртия приехала туда и заново, на все это да, посмотрела еще раз по-другому. Да, и в каких социальных сетях нас можно найти? Во всех. В Инстаграме, ВКонтакте, в Фейсбуке, в Ютубе. Нас очень просто найти. Вводите «Супер Удмуртия». Мы прямо сейчас, наверное, скажем спасибо тем, кто нас поддержал на съемках пилота. Кроме того, что, изначально мы, конечно, все это снимали на полнейшем энтузиазме, Да. то есть никаких там спонсоров, ничего, но тут просто искра, пламя и понеслась. И Искра, буря, пламя между нами, продюсерами, операторами и всеми. Искра разожгла бурю. Да, и на пилоте нас поддержали туристско-информационный центр Удмуртской республики «Визит Удмуртия», начальник управления по развитию туризма и туристской деятельности Министерства экономики Удмуртской республики Железняк Юлия Александровна. Привет вам. Ну и катались, снимая пилот, мы до локации на крутых тачках. И Очень крутых. За крутые тачки спасибо большое, читаю по бумажке, чтобы не перепутать, группе компании «Аспэкавто», руководителю направления рекламы и маркетинга Лене Мамедовой. Привет! Это было очень круто. Мы хоть просыпались с утра не выспавшись, то есть были такие не выспавшиеся, но за нами приезжали крутые тачки. Мы садились и ехали мягко, красиво. И, собственно, в общем, это еще один пример того, что это делается все вместе. Это делают люди. И результат вы вот увидите уже через 9 минут, ребят. У вас с нами. Ну что, давайте теперь о том, что вы сегодня увидите. Ува, привет! Да, это 2 пилотных выпуска, которые снимали прекрасные операторы, монтажеры. Это Кирилл Черкашин, божественный видеограф, который еще и монтировал серии, отвечал за продакшн, который так вкусно вписал классную современную музыку, именно удмуртскую, да? Да, кстати, про музыкантов и ребят. Мы скажем отдельное спасибо непосредственно перед началом пилота. Это отдельного внимания заслуживает. А по поводу картинки, также мы нашли человека, профи с классным квадрокоптером Дениса Зварыгина. Получается, наши продюсеры, мы с Верой, 4 человека и 2 оператора, плюс Анжела. Вот, собственно, команда из 7 человек. Кирилл нам машет в Инстаграме. Кирилл, привет. Да, Денис Зварыгин снимал наши выпуски с квадрокоптера, и это значит, что вы увидите Удмуртию с высоты птичьего полета. Ребята, спасибо вам большое за красивую картинку и шикарный монтаж. В этот раз, когда мы снимали пилот, конечно же, я говорил уже про энтузиазм, да, мы не писали сценарий, мы полностью погружались в место, в ситуацию и выжимали из нее. И в этом смысле на нас все эти места производили вот то самое первое впечатление. Да, мы были на даче Башенина в Сарапуле до этого, я там был даже больше 1 раза, больше 2 раз. Но тут нужен был другой совершенно подход. И вот ты приезжаешь, тебя начинают снимать, делать всякие разные подсъемы. Ты смотришь на это по-другому на самом деле. И если вы были на даче Башенина в Сарапуле,
то мы вот попробуем показать вам ее немножко, наверное, другой. Да, да, то есть это не постановка, это самые живые настоящие кадры, то, как мы видели, то, как мы воспринимали, то, как мы чувствовали эти места. В первой серии вы увидите Сарапул, а точнее дачу Башенина и Сарапульский краеведческий музей, а также деревню... Деревня Смолино, Да. это в 7 километрах от Сарапула, там находится кузнечный двор Морок, и там кует единственная в Удмуртии девушка Гончар Александра. Не Гончар, Ой, кузнец. это мои друзья гончары, мы, кстати, к ним тоже приедем. Гончары, держитесь, гончары Удмуртии. Да, кузнец Кузнец. Александра, это тоже очень интересно, вы тоже можете туда приехать. А во второй серии мы уже отправимся в деревню Хаски к собакам. Мы снимали их в начале марта, там еще был снег, поэтому вы насладитесь вот этой атмосферой зимы, собаки, самый настоящий такой, как будто бы север. Зима, собаки, козы и шаманы, там огромная на самом деле территория. Мы катались на этих санях, и это безумно круто, это отличный досуг именно в зимнее время, потому что ветер, потому что простор, много солнца и взаимодействие вот с этим живым, лохматым, очень дружелюбным существом. Да, ну а после деревни Хаски мы отправились в центр удмуртской, вот прямо такой аутентичной, глубинной культуры в Киясовский район, деревня Карамас-Пельга. И вот там наши продюсеры, они не смогли просчитать всю последовательность наших перемещений, логистика, там была и баня по-черному, там случился, я не знал, что такое будет, там случился свадебный обряд, на котором мы... Поженились. Нас поженили, да, Да. мы выпивали в значительных объемах, мы танцевали, и это был такой круговорот безумный, вот мы прям, что называется, вот на самое аутентичное дно, ну, в лучшем смысле погрузились, это древность, это ритуалы, и ты в танце закручиваешься, и это полное безумие, но и вы тоже можете это сделать. Да, и самое интересное в деревне Карамас-Пельга Денис, может быть, кумышки слишком много, или там табани шальные Всего были, ничего. может быть, в перепечи, стукнулся о дверной косяк лбом, отлетел на 1 метр, и, к сожалению, операторы этого заснять не успели. Также Денис, благодаря этому прецеденту, погнул провода на своем микрофоне, и мы решили записывать уже на нормальную радиоаппаратуру, чтобы подобных вещей не происходило. Там много, на самом деле, осталось за кадром, Да. и это, собственно, это для вас, это то, что мы оставили там для вас. Уже в процессе появлялись разные какие-то слоганы, фразочки, какие-то такие модули речевые, типа вот мы туда приехали, в Карамас-Пельгу или в Смолино, Сарапульский район, и уезжая оттуда, мы хотели сказать вам, и я вот лично чувствовал, что вас там уже ждут, потому что там все готово. Мы приезжали на эти точки, к этим людям, они нас встречали, угощали, провожали, и не знаю, мы посещали 2 локации за 1 день, но даже одной нам было прямо более чем достаточно, потому что это настолько эмоционально полно, емко загружено, что... И это говорит о том, что в Удмуртии путешествия возможны и реальны. Мы точно знаем, что наш проект будет существовать и дальше, потому что уже есть спонсорские заказы. Кстати, если вы вдруг являетесь вот человеком, который продвигает удмуртскую культуру, у вас есть какое-то интересное местечко, проект, вы можете написать Александру Мерзлякову, нашему продюсеру, и он вам скинет все спонсорские проекты. Ну а все контакты наших продюсеров, Саши, Льва, возможно даже наши, конечно же, Анжела Поздеева, наша пресс-служба, все это будет в описании к видео на YouTube, к пилотным выпускам, поэтому связаться с нами очень даже можно и очень даже нужно. Мы настроены на контакт и будем открывать Удмуртию вместе, потому что Удмуртия это что? Это супер. Да. Ну что, 2 минуты осталось. Здорово! Я поздравляю всех, и вас, те, кто смотрит в Инстаграме, и те, кто смотрит нас на Ютубе, ВКонтакте, со стартом этого прекрасного проекта. Идея о том, чтобы создать туристический сериал про Удмуртию, витала в воздухе давно. Сейчас в воздухе... Витает немножко другие настроения, и мы не знаем, как долго мы не сможем выехать, например, в жаркие страны, в далекие, да, границы какое-то время, возможно, будут закрыты. Но это не сводки новостей про коронавирус, а к тому, что мы оказываемся
ситуаций. Внутренняя граница не закрыта, поэтому Да. мы здесь, Супер Удмуртия здесь, и можно путешествовать теперь здесь. Это, по-моему, то преимущество, Но что это, ли. знаешь, про то, что везде и во всем можно найти свои плюсы, да? Теперь у нас появилась возможность чуть больше узнать про Удмуртию, да? И в нашем проекте мы как раз вам будем показывать эти интересные локации, эти интересные точки. Уже через минуту появится на канале в Ютубе, плюс в Инстаграме, в шапке профиля, плюс ВКонтакте первая серия. Мы еще раз хотим сказать спасибо туристско-информационному центру Visit Удмуртия и спасибо начальнику управлению по развитию туризма и туристской деятельности Министерства экономики Удмуртской Республики Железняк Юлии Александровне. Аспек Авто большое спасибо. Да, всей нашей команде. Спасибо музыкантам. Вам, музыкантам и вам за то, что вы с нами сегодня. Я за музыкантов точно скажу, это молодые, красивые, современные музыканты, которые прям тащат по части музыки нас вперед, и мы в этом смысле мы еще более удмуртскими себя чувствуем. Я про проект. Шанер Пол, Богдан Амфиногенов, Паша Иван Белослуцев. И команда Нильчи Берпиос. Да. И Наталья Дзыга, проект «Шудья-чудья». Шудья. Вся эта крутая музыка звучит, у меня прям мурашки по коже. Всем спасибо. Спасибо вам, что вы здесь сейчас. Все, вперед на YouTube. Смотрите видео и, пожалуйста, оставляйте комментарии, потому что нам это важно. Большое спасибо, что были сегодня с нами. Все, привет команде Супер Удмуртии. Привет, кстати, команда Супер Удмуртии, это не те 7 человек, которых мы назвали, это мы все, ребята, да? Круто звучит. Все, погнали. Ну что, все, пока-пока. На YouTube Супер Удмуртия, пилот Супер Удмуртия. Сейчас. Красиво закончил, надо еще трансляцию завершить красиво. Вот.